Велика земля русская, да везде солнышко. Прекрасная народная поговорка о нашей с вами русской земле, о том, что она велика, она большая, земли много, тысячи километров, но везде попадает солнышко, везде свет, везде творится благодать и добрые дела. Потому что такова суть земли русской, такова суть русской души. Кстати, по одной из версий, слово «Русь» раньше означало «свет». Эта версия не имеет каких-то стопроцентных доказательств, но мне она близка. Даже говорили, что было такое выражение, там, цветок, горшочек, вынеси на Русь, вынеси на свет. Но опять говорю, эта версия не имеет точных доказательств, но, как мне кажется, она очень точная. И эта поговорка также очень интересная. И я вам предлагаю вспомнить русские народные поговорки, забытые нами, но я их отрыл в библиотеках, в сборниках о родине, о Руси. Здравия вам, дорогие друзья! С вами Юра на канале Осознанка, где мы зрим в корне русского языка, стараемся осознать послания предков, сокрытые в его образах, а порой просто играем со словами. И сегодня мы поиграем с поговорками о родине. Подписывайтесь на наш телеграм-канал, это очень важно, дорогие друзья. Захотите поддержать проект? Все ссылки будут в описании к выпуску. А также, если захотите, чтобы я разобрал ваше имя и фамилию по славянской буквице, смотрите ролик до конца. Там будут все ссылки. Ну что, друзья, поговорки про родину. Заваривайте иван-чай, он же трава кипрей, а мы начинаем. Полетели. А следующая поговорка, дорогие друзья, не столько вдохновляющая, сколько очень глубокая и заставляет задуматься, и на ней остановимся чуточку подольше. Рыбам море, птицам воздух, а человеку отчизна вселенной круг. Вот такая русская поговорка, которую я нашел в сборнике Барсова, древнейший сборник. И с первого взгляда поговорка кажется какой-то даже современной. Слово «вселенная» нет, употребляли такое слово на Руси раньше. И что означает эта поговорка? Рыбам море, да, всем рыбам море, у них родина море, птицам воздух, воздух един для всех птиц, а человеку отчизна вселенной круг. Наша отчизна, наша родина – это вся вселенная. И тут можно копнуть очень глубоко. Мы делим друг друга там на границы страны, государства, но по сути все мы с вами едины. И вся наша отчизна – это круг вселенной. Я напомню, что круг у славян являлся священным знаком, коло, круг и так далее. И все мы в этом кругу, в этом хороводе жизни, в этой вселенной круговой. Вот, и, как мне кажется, это очень мудрая, глубокая поговорка. Ее мы не знаем, но в сборнике она тихо-тихо себя ждет, пока мы ее прочитаем, это и сделаем. Записывайте себе, дорогие друзья. Рыбам море, птицам воздух, а человеку отчизна вселенной круг. Прекрасная русская народная поговорка. А вот следующая поговорка, дорогие друзья, очень актуальна прям в этот год, в этот день. Так что внимательно слушаем и записываем. Глупа та птица, которой свое гнездо не мило. Природой так заложено, что твое место обитания, созданное тобой, твоя ячейка, да, как гнездо матушка свила для маленьких птенцов, и для них оно мило по определению, это их родовая семейная система. Так и у нас, сколько людей отрицают свою семью,
ругаются с родителями, выходят из этого, кто-то даже ненавидит свой дом, свою семью, свою родину, землю, на которой он родился, своих предков и так далее. Это противоестественно, против природы, против рода. Поэтому, дорогие друзья, глупа та птица, которая в свое гнездо не мила. Вейте свое гнездо, вкладывайте в него свои силы и энергии, оно будет вам мило, потому что в это гнездо ваши предки, ваши родичи, ваши пращуры вложили много своей энергии. Любите свое гнездо. Кто наступит на землю русскую, оступится. Да, вот такая вот поговорка найдена в одном из сборников. И звучит не столько как поговорка, сколько предупреждение, что кто придет на эту землю, своим шагом наступит, тот оступится. И хазарский каганат, Наполеон, Гитлер, все они не дадут соврать, оступились так, что упали очень крепко. Прекрасная поговорка, такая патриотическая, можно сказать, и берите ее во внимание, мне она очень нравится. Хорошая поговорка, как предупреждение другим народам. Сюда можно приходить только с добром. Будете приходить и наступать, а оступитесь рано или поздно. Своя земля, свой прах. И можно сказать, Юр, да, все понятно с этой поговоркой, все на поверхности, давай двигаемся дальше, читай следующую. Но нет, друзья, поговорка очень глубокая, рассказывающая нам буквально в 4 словах о традициях предков. Наши предки-пращуры предавали умерших огню, и прах закладывали в землю вместе с семенами дуба и других деревьев. И семя впитывало прах, весь все генетическое наследие, все родовое наследие, и вырастало во благо уже следующим поколениям. И получается, твоя земля, на которой ты взрощен, это прах твоих родичей, там ген твой, там ген твоих предков, пращуров. Поэтому поговорка очень глубокая. И смотрите, 4 слова всего, а сколько всего можно понять и осмыслить, чуточку копнув дальше. Кстати, подробнее про это я рассказываю в выпуске про деревья, которые были в самом начале нашего канала. И если кто не смотрел, обязательно ознакомьтесь, очень подробная информация. Так что, друзья дорогие, своя земля, свой прах. Земля, по которой мы ходим, это наше все, это наш ген, это наши родичи. Мы едины с землей по всей родовой энергии, по родовой силушке. Человек без родины, как семя без земли. Прекрасная русская поговорка, прекрасное образное мышление. Вот семя, оно прекрасно, в нем жизнь, в нем огромный потенциал вырасти во что-то. Но если это семя не в земле, оно никуда не вырастет. Оно так и останется семенем. Его либо съест кто-нибудь, либо оно просто разложится. Без земли это семя не имеет никакого значения. Так же и человек. Без родины, где он пустил корни, не только физические, недвижимость и так далее. Нет. Корни семьи своей, духовные корни свои. Эмоционально привязан, чувственно, мы все чувственные существа. Душу свою укоренил именно на этой родной земле. Если у него такой нету, то он это семя без потенциала, без возможности вырасти во что-то большее, чем просто семя. Прекрасная русская поговорка, друзья. Я ее не слышал ранее, пока в библиотеке не нашел. Наталкивает на определенные размышления. Если я не признаю родины, отрицаю ее, начинаю фантазировать, я человек какой-то вне системы, вне родины и так далее. И родина, я не говорю про государственный аппарат, и вообще не в эту сторону, а про землю, матушку, по которой мы ходим. Как из поговорки ранее, в которой живо наших предков, в которых ген наших предков.
И давая этой земле, мы и себе даем, получается. Да, поэтому так приятно деревья сажать, например, друзья. Я для себя открыл это прекрасное действо. Посадить дерево, да, дать земли семя, это же прекрасно, дать жизнь и так далее. Прекрасная русская поговорка, дорогие друзья. Давайте будем семенами в земле, давайте быть азами с Родиной. Ну и по традиции канала увеличим темп. Сейчас я прям подряд буду зачитывать поговорки, которые нашел про Родину, про Русь, про родную землю. При солнце тепло, как при родине добро. И это отсылка к первой поговорке этого выпуска, дорогие друзья. При солнце всегда тепло, там, где солнышко, всегда тепло. И там, где Родина, друзья, всегда добро. Во имя Родины можно творить только добрые дела. Как солнцу тьма и холод чужды, так и Родине зло чуждо. При Родине добро, друзья. Простая поговорка, но творите добро во имя своей семьи, во имя рода и во имя своей Родины. Много стран прошел, а добро лишь на Родине нашел. И да, дорогие друзья, вот я очень много поездил по, так скажем, миру. Хотелось бы, может быть, больше, но я еще молод, еще успею. И везде, где я ни был, было хорошо. По-своему где-то хорошо. И на севере, и за экватором ниже. И прикольно, классно. Но славянская земля, она роднее всего. Добро только здесь, для меня лично. Потому что по крови, по всем родовым каналам энергиям я славянин. Поэтому здесь мне хорошо. Прекрасная поговорка. Родина начинается с семьи. Прекрасная поговорка, много у нее есть интерпретаций и так далее. Но вот именно такую я нашел. И да, хочешь добро сделать для своей Родины, создай семью. И свою семью взращивай. И, взращивая свою семью, давай ей блага, ты даешь блага своей Родине, своей родной стране. Береги землю родимую, как мать любимую. Прекрасный призыв. Да, где-то поверхностные, но такие поговорки тоже нужны. И вот тоже поговорка, похожая на вторую или третью из нашего выпуска, но она по-другому звучит. Худа та птица, которая гнездо свое марает. Не просто там не любит, не уважает, а худо внутри этой птицы. Зло, все плохое в этой птице, если она гнездо свое марает. Ну, представьте, что вот птенец какой-нибудь, ему матушка свила гнездо и начинает гнездо свое в разные стороны разрушать. Явно что-то с психикой не так. Получается, люди, которые родину свою, родную землю свою вот так вот раздербанивают, разрушают, то что-то не так, что-то худо там внутри. Друзья, вот такие вот прекрасные поговорки я нашел про родную землю, про Русь, про Родину, про Отчизну. Я уверен, что многие из этих поговорок вы не слышали. А если вы знаете поговорки, которые про Родину, про Русь, про родную землю, которых нет в этом выпуске, напишите в комментариях. Самые интересные мы поставим любо, вот, лайк, как говорят на иноземных языках. Вот, и почитаем уже все вместе, соберем, может быть, вместе какой-то список. И да, кстати, если захотите, чтобы я разобрал именно вашу фамилию и имя по буквице славянской, то пишите мне на почту осознанка@mail.ru. Для вас с радостью это сделают. Стоит это 900 рублей. Вы и каналу Осознанка поможете. Вот, и в целом получите разбор имени и, может быть, что-то для себя откроете. И напишите еще, друзья, про что поговорки еще собрать. У нас было про Родину, про семью, просто забытые поговорки мы делали, про здоровье мы делали. Вот нужна тема от вас, дорогие друзья, и я сварганю, как только появится хорошая тема. Встретимся через неделю в 13:15. Зрите в корень.